Приветствую всех на своем канале. Сегодня я столкнулся с такой проблемой на автомобиле Toyota Corolla в 150 кузове. 2009 года выпуска. Сама проблема проявляется только на холодном запуске двигателя. Начинается какой-то странный звук с левой стороны двигателя. Спустя пару минут звук уходил. Сейчас я вам дам послушать этот звук. К сожалению, съемка осуществлялась в темное время суток. Особенно хорошо это было слышно возле правого переднего колеса с пассажирской стороны. Звук цоканья, как будто подшипник генератора гремит. Есть два способа проверить и исключить варианты. Один — это пошатать сами ролики натяжного механизма. Если есть люфт, то вам и ответ. Два — способ отправиться в сервис на диагностику. Как собственно я и сделал. На мое удивление, механик без всяких приборов выявил, в чем дело. И объяснил, в чем дело. Когда двигатель запускался, шла нагрузка на ролик натяжного механизма. После того, как аккумулятор заряжался до нормы, то нагрузка с ролика прекращалась и жуткий звук исчезал. С таким звуком я проездил около 2000 километров. Пришлось купить этот ролик. Нашел оптимальный вариант фирмы Gates. Это не реклама. Цена его составила на конец октября 2021 года 8500 рублей. Сама работа по замене ролика составила всего 1000 рублей. По отзывам в интернете, эта фирма была наиболее качественной и относительно недорогой в сравнении оригинала. И вот наконец-то моя проблема полностью была устранена. Теперь радости нет предела. Если у вас есть подобная проблема, надеюсь, вы просмотрели мое видео и теперь знаете, что к чему. Буду благодарен за ваши лайки, если мое видео было полезно вам. А также напишите мне, с какими проблемами сталкивались вы подобного характера. Или, может быть, вы знаете неплохие запчасти по качеству и недорогой цене. Жду ваших советов и ответов.